Ну, нехай раз. У любом так просто на нас, ми виконуємо всяку справедливості. Написано, не самим ти кухлем слова ксич бече, але кожним словом, возвращаем просто Боже. Та ще написано, не бече кучил Пана Бога твоего. Хоч прочитання, любом написано, Пана Бога твоему кланч, що бече, самому служить бече. Вкотуй ще, у любом ще приближилось крест, ребятки. Подсто за мною, оцені вас, робити вам ілюзії. Восвенеш так робиться в духу, у любом хіст крест небеске, у любом так то сметеся, у любом они все не беда, він сочищі, але вони земіч ніщо щада. Він сак, хто взялак направо на справедливості, але вони на стіні біда. Він сам милосердні, але вони милосердні в стапі. Він сак, хто чисто серця, але вони образ Бога оглядає. Він за покой чинщі, але вони з нам Божими названі біда. Він сак, хто черпа прислову для справедливості, але їх є скрізь небеске. Він ж бачить, хто вас зречь біда, прислову з вас. Йому сільки здаряюсь печінь к вам кламаць для вне. Радующие вещи, альбом заплата вашего вита есть в небесах. Так мы присылали пророки, которые были перед вами. Вы же соль земли. Если то соль, смак страчить. Чем же соль есть беда? Но ничего еще не сгодите, только было прежде потопнут люди. Если свято свято. Не можешь подойти мясо, так и стоит на верстях горы. Забрались свечку и не ставят ей прокатец. А в лектар. Все сисички, которые еще в дому. Так не светлость ваша перед людьми, ваши добрыченьки, отче вашего, который есть в небесах. Не понимаете, что я пришел знищить закон або пророки. Я пришел знищить, але выполнить. Справа я дам вам аж применение по земле, я на креска, або я на литерка. Не применю закону, все стало. То вот это порушить одно из тех, которые сказали, на имя чего, так люди научи. Тебе звон на мне еще крестом небесским. Но чьи небеса научи, тебе зван великий крест небесским. Зараз поведу вам, если справедливость ваша не вытывала ниже на жителей фальшейсов, задним способом не ищет крест небесского. Еще есть поведено старым. Небеса забил. Олпи забил, ведь живен саду. Я поведу, каждый круг не на праздник свекла, ведь живен саду. Боже, есть праздник своим рака, ведь живен обказан от рады. Такого здесь и плазне, ведь живен мягкой гневой. Ретос, если бы приносил удар же дар твой, а там спел твой брат твой мать спросил к тебе, стал он даршой прилетажем, и шпер бы начать братом твоим, потом пришедший уфируй дар твой. Ваш приятный спочин вам речь, Бог знаешь, что еще трожи, ведь нас спочин не дал систему, сатикла разве так бы свел ружен шемницы. Раба ведом, не выйдешь там тат, а что ждать квартник. Слышишь, Бодену, не без жалозов. Я поведом. Каждый, который верит за небес, а бы и позадал, вынул солнце в сердце своем. И право окна в грех приложи, вырви я за лучше тебе. А ровно почти еще не есть, а бы сгинал я один слуг твой, если не бял бы он скачал твой намеки. Право река твой грех приложи, а чеки я за лучше тебе. А ровно почти еще не есть, а бы сгинал один слуг твой, если не бял бы он скачал твой намеки. Там у тебя не есть. Кто бы еще пошел зону свою, никаких долиц разводный. Я поведу, кто бы еще опустил зону свою, просто причины жалостства. Привожу я за жалостство. Кто бы еще вообще напаял за жалосы? Ты еще есть пойдено старым. Не веришь, криво пощагал. А не дашь пан жечь шага после бионы. А я поведу. А вы знаете, что вообще не пощагали. А не на небо, потому что столица Божа, а не на землю, потому что подошки ног его, а не Иерусалим, потому что место великого кроля. А никто твой бес писал, бы не можешь учить эту власть белого черного. Никто не мог ваша вещи. Так, так, не. А что потом? Если белый, то есть лего. Ну, сейчас поведен око, зап за зап. А я поведом, не встречайся злему. В общем, кто бы еще учил, жил прав политик твой, не стал мой другий. Тем, кто еще с тобой правым хочет, а же жать, пусть мне плащ. Кого приучил балтым на едной, милее, чем две. Тем, кто прочитай, а не новый, тем, кто еще что позычить. Ты здесь пойдем, но если мил ближний от века, если мил не научи, не прячь от века. А я вам поведам, милочи не прячили ваши. Благословите ты, кто вас всехиная. Добро чинчи ты, кто вас мая не научи. Очень же теми, кто вас торгая, рассадуя. А почти были сынами отча ваших, которые есть в небесах. А любом он с превосходом солнца, его на зле, на доброе, пусть чудесно, справедливое, на справедливое. А любом еще миловали тех, кто вас милое, то заплата меч беречь. А зачем же такое нечиня, если бы только братья ваши ложка обсуждали? Что же вы ясно чинище? То ж пока не такое нечиня. Ваши вот эти сканали кожи, а с ними это сканали есть. Слышите, пожалуй, мужни ваши не чинили перед людьми, до такого были везения от них, бы нас заплатами еще не беречь. Да и чинили, что мужни, не каз при трупы трапочек, приличили учения в улицах, то везения от людей. Правда, я думаю, избира заплата своя. А сейчас мужни, как не видели лица,
Ты еще пришел мужа ваше, ничего не принимает, ты его везде не уйдет. Война заплата мечем бей. Ты чей мужник, как придет трапить, когда люди не... Вот на такой улице, где вы были везде, вот люди. Ты правда, я давай, мы заберем заплату своя. А ты чел мужник, не видели вице твоя, что не правительство твоя. А почему мужа твоя была скрыта, еще очи твои, которые вас скрыты, еще дата выявнее. Ты же можешь прийти люди. А ты же можешь прийти люди. Сгромождение рак, улич, история, все еще молодые. Рав, я вам избирал заплату свое. А еще молодишь, не только море твое. А за ваши вещи твои. Проще очи твои, которые скрытыщи, очи твои, которые скрытыщи, вот это явнее. А мы лечим вообще веломовника пока не. Он не внимает звену слаганы, а он из своей веломовности. Понимаете, они подобные мне. Я сейчас ваш небеское чеко потребую, и ранее не небеское просили. И так, чем мы лечим. Очи наш, кто есть с небе. Сейчас имя твое, прыщ крест твое, бач фоля твое, как в небе, так и на земле. Хлеба нашего повседневного дай нам дичай. И отпусти наши вины, якої мы отпускаем винуватцам нашим. Не будь нас на покушение, але збав нас злого, бо твоє ж королевство моє і хвала на віки віков. Амінь.